не решил записать этот ролик так, чтобы не было потом никаких вопросов. Вот это вход в нашу конуру с вот такой дверью. Это к вопросу о тому, можно ли что-нибудь ночью услышать, если кто-то стучится в дверь. Есть такой длиннющий коридор, предлиннющий. Вот еще одна дверь, которая закрывается на ночь, чтобы комарики не сожрали. Вот здесь Илья отдыхает. Сними мои прибамбасы, в которых я сплю. Да, и спит он в таких штуках. Ну, что еще сказать. Я, в принципе, достаточно чутко сплю. Поэтому я надеваю маску на глаза и вставляю вот такие беруши в уши. Но, тем не менее, я много чего слышу. Да, и тут повод говорить, что мы там стучались куда-то, а вот здесь сплю я еще за одной деревянной толстой дверью. Давай закрою эту дверь. Да. И снимешь. Вот примерно такое жилище. Вот окошко заклеено, чтобы комарики совсем не сожрали. Ну и здесь шум прибоя, собственно говоря. А вход у нас находится где-то метрах в 30. Если у него очень даже хорошо тарабанить и стараться, ну не знаю, сквозь две двери можно ли услышать. Вот зонтик вдали виднеется, второй. Первый это бунгало, второй он вдалеке. Давай я попробую постучать. Давай, сейчас Илья ради эксперимента будет тарабанить в дверь. Ногами, причем, как утверждали наши соотечественники. Сейчас посмотрим, услышим ли мы чего-нибудь или не услышим. Вернем все на исходник и представим, что ночь. Надеюсь, что он уже успел добежать. Ладно, иду тогда. Понимаю, что это бестолково, иду навстречу. Вот на кухне уже что-то слыхать. Продолжай, продолжай. Ну вот я дошел до двери. Вот теперь все, хоккей.